Непростий час, коли всі українці переживають за майбутнє держави, коли сотні людей перебувають у зоні бойових дій чи в полоні, коли багато хто втратив близьких, позбувся рідної домівки і був змушений тікати до іншого міста від куль терористів. Люди здебільшого стикаються із затяжною депресією, отримавши глибоку душевну та психологічну травму. В такі моменти може здатися, що виходу із ситуації, яка склалася, просто немає. Однак вихід є завжди. Просто люди не завжди його помічають. Звичайно, постраждалим через складну ситуацію на сході країни необхідна психологічна допомога, а надавати її повинна перш за все держава. Та на превеликий жаль, керівництво нашої країни далеко не завжди робить те, що повинно. Однак реальна допомога постраждалим від дій терористів все ж таки є, а надають її добровольці, які відчувають у собі сили та можливість бути корисними. Небайдужі люди, серед яких професійні психологи, адвокати, волонтери та благодійники є і на Черкащині. В обласному центрі відбувся благодійний психологічний семінар Рани війни або Як прийти до миру. Координатором якого виступив адвокат Валерій Макієв, який сам майже 100 днів пробув у полоні терористів і повернувся додому живим. Валерій переконаний, цей семінар став першим кроком для багатьох біженців та воїнів на шляху до повноцінного життя без стресу та страху. Ну, насправді, як для мене тут це значима подія. Знаєте, як мінські перемовини там участь приймають 4-5 чоловік від сторін, і вони представляють репрезентативно всі сторони конфлікту. Це певна така психологічна, динамічна така аналогія, в якій у нас тут репрезентативно дуже потужно представлені і професійні психотерапевти, і перемовники з визволення полонених, і ті люди, які є переселенцями із Горловки, із Луганська. Ті, що були у полоні, приймали участь в АТО буквально по одному, по двоє чоловік, які тим чи іншим чином можна сказати так, мають певні рани від цієї війни. І мета цього, щоб прийти до миру такими спеціалічними психологічними динаміками, я сказав би такими інноваційними психологічними методами, я дуже... Маю надію, і переконання, що нам щось вдасться сьогодні зробити в плані таких динаміка, але і з іншого боку, загоїти деякі ті рани. Дуже важко бачити тих переселенців, які в нас зараз от ми чекаємо на людину, почнемо. Потрібно починати нове життя, йти до центру зайнятості, почитати щось з нуля. Це проблеми наші всі спільні. Ми живемо в одній державі і не можемо від них самовсунутись, і якщо є знання, досвід, бажання, є такі спеціалісти. Я вдячний долі, що вдалося так таким чином нам зібрати. Валерій розповів, що благодійницькою діяльністю займається за покликом долі, адже не може стояти осторонь і спостерігати, коли знає в його силах зробити щось корисне для тих, кому справді потрібна допомога. Я не знаю, що керує нам. Нам керує Бог. А чому ви, коли ми. Починаємо чимось займатися, мабуть, ми може, будемо тільки унічать. І коли будемо досліджувати, мабуть, за тому, що не знаю, чому що. Ну, внутрішній був такий потяг, внутрішнє відчуття, що цим потрібно саме це на часі. Наприклад, я навесні навіть не відчував, що якісь там вибори відбуваються, це було абсолютно зайве для мене, а там, де був корисніший і. Відчуття таке, що я там маю бути, Я був там, де я відчував, що має бути якийсь був внутрішній потяг. Сьогодні з Володимиром будемо це досліджувати, чому в когось потяг є рухатися, в когось інші потяги. І що з цим робити, як з цим жити. За запрошенням Валерія Макієва на семінар Рани війни або як прийти до миру завітав координатор групи Патріот. Який займається обміном військовополонених при службі безпеки України Олег Котенко, він розповів, що без допомоги волонтерів держава б не провела тієї роботи, яка вже зроблена на сьогодні. По визволенню полонених? У нас на Україні йде війна, яку нам об'явила Росія. Не об'явлена війна, яку все таки об'явила Росія? В якій війні у нас є люди, які погірше, попавши в плен. Вот. И кто-то этими вопросами должен заниматься у нас. Государство на себя взяло второстепенную роль занять этим вопросом, поэтому на себя все потянули волонтеры. А основными группами, которые занимаются освобождением военнопленных и забиранием наших двухсотых, те, которые там захоронением выполняют, все-таки волонтерские группы. На каком-то этапе государство подключилось, все-таки при службе безопасности Украины был создан Центр по обмену военнопленными, вот. но основную, самую тяжелую роль взяли на себя волонтеры. Группа «Патриот» – она одна из тех групп волонтерских, которые все-таки занимаются вот этим нелегким трудом. Олег розповів, за свою країну бореться з часів Майдану. Саме тоді він зрозумів його місія у цій ситуації у тому, щоб допомагати українським військовим. Ну, групи, як таково, не Мой позивний з Майдану патріот, тому я вев переговорний процес самостоятельно. Перше освобождані люди це були люди з Черкас. То есть это была 72-я бригада. Двоих ребят мы освобождали здесь с людьми, которые тоже имеют отношение, скажем, активное, проводят активную деятельность в освобождении. То есть это ваши черкащане. Вот. Я освободил двоих людей вместе с ними. Они были у нас, находились, попали не в плен, забирали мы их со Снежного. Вот. После этого как бы, я не акцентировал на это внимание, то есть я занимался тем помощью гуманитарной нашим военным. То есть, как бы, вот. Когда создался Центр при службе безопасности Украины, то есть, мне предложили поучаствовать в вопросах, все-таки продолжить то, чем я занимался, то есть освобождение военнопленных. Вот. И наша группа, она создавалась потихоньку. То есть такой серьезный механизм, который ну, невозможно придумать. То есть это нет структуры. Присоединяются волонтеры, которые хотят кому-то чем-то помочь. Ну, грубо говоря, кто-то знает, где находятся военнопленные, а вторые знают, как туда попасть, третьи знают там, телефон какого-нибудь полевого командира или руководства так называемых ДНР или ЛНР. Вот. И мы стали группой, то есть мы стали нужны друг другу. И вот этот механизм заработал. Заработал в каком плане? То есть мы договариваемся непосредственно, либо это полевые командиры, либо все-таки это является руководство этих республик непризнанных. Вот, договариваемся о том, чтобы мы забрали своих ребят оттуда. Они нам в свою, в, свою, в свою очередь называют цену. Цена, цена ⁇ это их сепаратисты, ополченцы, которые находятся в наших тюрьмах. Наша задача со службы безопасности скорректировать вот эти вопросы о, об отдаче им их людей и забирании назад наших людей. Вот. Так мы работали, но ну, я думаю, с конца августа месяца вот, как бы идет плодотворная работа, то есть на счету группы более... Ста освобождених наших ваєнопленних. Некоторі люди іміють отношення, звісно, і в Черкаської області. Олег Котенко, який знає про війну на сході не з чужих слів, який неодноразово був у зоні антитерористичної операції, який постійно спілкується з українськими військовими, висловив свої думки з приводу припинення війни в Україні. Все, що відбувається в Україні, та зовнішні фактори. это Россия, это Запад. То есть какие-то есть интересы и у одной стороны, и у второй стороны. Для того, чтобы мы могли прийти к какому-то миру, ну, прежде всего нужно занять жесткую позицию нашему руководству страны, для того, чтобы уже четко определиться раз и навсегда, будем ли мы идти нам по пути ли с Россией или нет. Включить дипломатию настолько, насколько это возможно, все-таки в переговорах с Россией, а не с так называемым ДНР, ЛНР. Вот и, и все-таки санкции заставить Запад увеличить эти санкции. Ведь э, все понимают только Россия, все я имею в виду Россия, она понимает только э, силу санкций, силу силу давления. Вот если не будет этого давления, то вероятнее всего война закончится у нас не скоро. На семінар завітало чимало людей, яких зачепила війна. Це і учасники бойових дій, і члени сімей загиблих чи тих, хто потрапив у полон. Це і переселенці з територій воєнного конфлікту. Звичайно, всі вони змогли отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Завдяки роботі із психологами. Далеко не кожен чоловік готовий зустрітися з тією болю. С теми чувствами, от которых он хотел убежать, находясь в горячих точках. И поэтому говорить о том, что так сказать, явления или как бы очереди для помощи психологов ну, ее практически нет. Это связано с тем, что, во-первых, ну как бы невысокий уровень что ли, в этом вопросе, да, или осведомленности в этом вопросе, как можно это решать, эти вопросы у психологов, потому что многие люди думают, что что я пойду к психотерапевту, я же не сумасшедший, вот, забывая и зная о том, что это не предназначено, эта работа не предназначена для тех, кого они называют сумасшедшими, вот. Это работа для нормальных людей. Это та работа, которая позволяет человеку обрести ту внутреннюю силу, уверенность, которую они потеряли вот в те такие острые моменты своей жизни, когда они не понимали, как нужно действовать, что нужно делать, да, где, как эту силу так сказать, удержать. Да. Ну вот, собственно... Так. Поэтому я, с другой стороны, вот этот семинар я сделал таким благотворительным, бесплатным, чтобы люди смогли прийти, не думая там, о материальных каких-то вещах, да, прийти и почувствовать реальную помощь для себя. Володимир Інжир розповів, що йому й самому довелося воювати. От тільки було це багато років тому і не в Україні, а в Афганістані. Звичайно, після повернення додому у нього було багато психологічних травм, та він зміг їх побороти. Тож знає, як потрібно працювати з тими, кого зачепила війна. Це тема тема цього семінару рани війни. Она для меня самого не новая, потому что я сам когда-то в свои 19 лет побывал в Афганистане, так сказать, прошел эту войну. И э, вот эти все вопросы, которые сегодня испытывают люди, я знаю изнутри. Да? И, собственно, знаю потому, что я практически несколько десятилетий сам себя из этой войны вытаскивал. Вот, поэтому понимаю, насколько эти вопросы... З однієї, вроді би, і прості, а з другої сторони, не прості. Психолог розповів, які проблеми можуть виникнути у людей, котрі побували на війні, і дав чіткі поради з приводу того, як не зануритися у затяжну депресію, а продовжувати повноцінне життя. Дає місце не лише суму, а й радощам. Чоловік не може знайти себе в житті. ну, грубо говоря, обжегшись на чем-то одном, он начинает, как в народе говорят, дуть и на холодную воду. Человек может замыкаться, чувствовать везде какую-то опасность по отношению там, к себе ну, и так дальше. Вот. Здесь ну, как бы вопросов может быть много. Те люди, которые прошли э, горячие точки как э, солдаты, Которые, те, кто держал в руках оружие, у них есть совершенно другие проблемы. Вот. Во-первых, и то, что я сейчас вот из разговоров вижу с теми, кто возвращается, да, из каких-то интервью, которые показывают телевидение, многих людей тянет обратно в зону АТО по разным тоже причинам с одной стороны, когда человек находится в таких экстремальных ситуациях, он встречается с такой вещью, когда люди начинают жить по-настоящему, то есть они живут честно. Когда человек лицом к лицу встречается со смертью, ему нет необходимости лукавить. И вот это как бы, ну, чистота отношений, чистота жизни, она очень дорогого стоит. И в таких условиях видно, какой это человек, чего он стоит. И в таких условиях никто не надевает маски, потому что в этом нет смысла. И поэтому, запоминая это, человек хочет вот вернуться, чтобы быть вот таким настоящим, чего, собственно, в нашей повседневной жизни, к большому сожалению, нет. Мы привыкли жить вот этими масками. С другой стороны, в каждом из нас есть много разных частей личности. Есть те части личности, которые можно назвать жертвой, и есть те части, которые можно назвать агрессором. И, к большому сожалению, есть люди, побывав в боевых действиях, которые становятся потенциальными убийцами. Ну, на это нужно смотреть, открытыми глазами не лукавить. То есть здесь вопросы достаточно серьезные. И это не просто я говорю о том, чтобы к такому человеку относиться ну, в каком-то нарицательном ключе. Да? У этого есть как бы свои истоки, которые находятся глубоко в бессознательном человека. И вот в своей работе мы можем выявить эти вещи. Безусловно, мы не все можем решить. Потому что есть вещи, которые больше нас. Но мы с этим дальше можем жить. Мы можем показать человеку, дать возможность ему встретиться с этой некой правдой, и дальше он сможет жить с этим. Она, вот эта какая-то внутренняя правда, она не будет его раздирать в жизни. Он не будет искать каких-то ответов и, как обычно, их не получать. Вот. О чем здесь может идти речь? Например, о том, что все религии сходятся на том, что самый тяжкий грех, ну или один из них, это убийство человека. А война, войны не бывает без этого. Но это может быть по-разному. С одной стороны, на войне военные выполняют свой долг по защите, например, там, отечества и так дальше. И у них как бы нет личного. Ну, это в идеале, да, то есть работа такая, как кто-то говорил. Вот. Но на войне это состояние тяжело выдержать. То есть быть как бы нейтральным, да, выполнять просто работу. И когда убивают рядом товарища, люди начинают как бы за него мстить. И поэтому вот эта нейтральность, она уходит. И, по сути, внутренне люди становятся убийцами. То есть они несут уже некую вину, большую вину. И вот это привязывает к жертве, и затем по жизни вот этих людей их постоянно тянет к жертве, тянет в смерть. И вот это самое, на мой взгляд, печальное, самое печальное последствие войны, которое не просто заканчиваются на тех людях, которые непосредственно принимали в этом участие а в это включаются и их семьи, их потомки. Причем это не одно поколение, не только их дети, это и внуки там и так дальше. То есть ну, здесь все зависит уже от конкретной истории. И последствия этого могут быть очень тяжелые. Вот. Поэтому мне бы хотелось вот как раз об этом и Рассказать людям, чтобы люди увидели этот механизм не, не просто как теорию, да, а чтобы они увидели на своих примерах, а, как это работает на самом деле, и как можно. зібрати цю внутрішню силу і приміриться щем то більшим. Валерій Макієв, який сам майже 100 днів пробув у полоні терористів, має свої переживання і психологічні травми. Про них він розповів і нам. А також подякував психологові Володимиру Інжиру за те, що допоміг йому справитися із багатьма психологічними проблемами. Всі хлопці, які там перебували, у нас є у них є всіх, що були в АТО, є певні. Психологічні аспекти такі, ну зі сном, наприклад, коли спиш вже абсолютно інакше. З якимись поглядами на життя в якихось конкретних ситуаціях, ті, що називалися тут на гражданки, як кажуть, критичними, то вони абсолютно не критичні, то проходиш якби спокійно, це не є проблемою. Мабуть, це позитивний момент в якихось моментах. ну, Хотілося б спокійніше спати, так скажемо. Окремо Володимир Інжир звернувся до переселенців зі Сходу, адже кожен із них поніс величезні втрати, і кожен потребує психологічної допомоги. Будь-яка втрата важлива для людини. Вона має великий вплив на її почуття, мислення та поведінку. Це і втрата близьких людей, втрата житла, кола спілкування, роботи, грошей та матеріальних цінностей. Є також і психологічні втрати, наприклад, втрата статусу, віри в себе, довіри до інших, надій на майбутнє. Звичайно, такі ситуації переживати непросто, але з ними можна справитися, якщо поряд є небайдужі люди, які готові допомогти. мы пытаемся всегда найти какие-то внешние ответы. Дайте нам полезный совет, мы будем им следовать. На самом деле, вот таких полезных советов их нет. Потому что бывает так, когда их даешь, им никто не следует. Вот. Но здесь важно просто понимание того, что человеку нужно обрести внутреннюю силу. Не пытаться искать какие-то внешние костыли в жизни, на которые можно облокотиться, а найти этот стержень внутри себя. И если это даже страшно, если это даже непонятно, я думаю, вот этот страх или эти опасения, их можно преодолеть, если вы понимаете цель, к чему вы в конечном итоге хотите прийти, что бы вы хотели чувствовать внутри себя с каким бы внутренним состоянием или настроем вы хотели жить, и это может быть той целью, с которой вы можете приходить на терапию. И вот это самое основное. А уже здесь все приложится, потому что когда мы говорим вот о каких-то полезных советах, это все как бы история для головы, для мозгов. А если ну, принять во внимание тот факт, что практически все, что с нами происходит, оно обусловлено какими-то бессознательными вещами, которые лежат достаточно глубоко и которые могут не касаться напрямую меня, то есть это может быть история моих прадедушек моих прабабушек, чьи судьбы я повторяю. И вот эти чувства я вообще могу не понимать, потому что они ведь не мои, но они как части системы через меня включаются. И человек просто тонет в них. И все, что он не делает, это как, знаете, человек, провалившийся на льду. Чем больше барахтается, тем быстрее под подлет уходит. И поэтому люди пытаются как бы убежать от этого. Где-то затаиться там, в какой-нибудь бункер залезть, отгородиться от всего мира и никому там не показываться, думая, что они таким образом себя обезопасят. Но это заблуждение, потому что ведь это связано не только с нами, да? это связано с детьми. И даже если мы детям будем желать самого доброго, то дети от нас возьмут то, что мы носим внутри себя. Поэтому если мы хотим помочь нашим детям, нашим внукам, если мы хотим, чтобы они жили счастливо, чтобы они были успешными, давайте сделаем это сами со своей жизнью. Сами станем им успешными сами обретем эту внутреннюю силу, и тогда те, кто с нами рядом, они посмотрят на нас и скажут, что вот, да, и мы же так можем, и просто будут это делать. Семінар рани війни або як прийти до миру, що організували черкаські волонтери, відбувся у приємній, навіть дещо домашній обстановці. На початку заходу було небагато людей, однак пізніше бажаючих отримати психологічну допомогу ставало дедалі більше. А головне, всі вони змогли попрацювати над своїми проблемами і знайти деякі відповіді на свої внутрішні запитання. Ми ж сподіваємося, що започаткований досвід з проведення психологічних семінарів для постраждалих от войны буде продовжуватися і надалі. А всі, кому потрібна така допомога, неодмінно її отримають.